18 листопада Слов'янськ відвідала спільна делегація представників ООН, Євросоюзу та банку міжнародного розвитку. Це не єдина комісія, яка після зустрічі з владою України виїхала до міст і регіонів постраждалих від бойових дій. Основні напрямки роботи моніторинг ситуації, стану інфраструктури регіонів, економічної ситуації територій, темпи відновлювальних робіт, допомога переселенцям, відновлення миру. Ми представляємо тут три міжнародних організацій, котрий согласно uh, просьбе украинского правительства, будут производить uh, в вашем регионе оценку ситуации. Наша основною метою є утримання територій, які являються підконтрольними українському правительству, їх підтримка в відновленні інфраструктури і відновлення миру. В надії на конструктивний та результативний діалог, іноземні гості заслухали інформацію від представників міських слівняцьких служб та управлінь, яка демонструє ситуацію. Ситуація, що зав'язана з переселенцями, у нас тяжёлá. Почему? Объясню. Потому что э, с, практически с августа месяца мы э, должны были регистрировать переселенцев э, на основании тех документов, которые сами создали, ну, чтобы ввести какой-либо учет здесь. После того вступления в силу постановления Кабинета министров э, нам приходится теперь перерегистрировать их. Нам в данный момент приходится как бы использовать и изыскивать ресурсы и использовать человеческие факторы, например, подключать волонтеров для того, чтобы каким-то образом все-таки упорядочить саму регистрацию временно переселенных граждан. Хочется сказать, что нагрузка сейчас на все социальные службы, это и Центр социальной службы, Пенсионный фонд, Управление социальной защиты, она возросла в тысячу раз. В нашем центре сейчас работает 4 человека, включая бухгалтера, который в принципе не должен заниматься социальной работой. Поэтому мы обслуживаем колоссальное количество человек втроем, общаясь с людьми. Мы для себя выделили такие потребности переселенцев. Первое – это Люди приезжают абсолютно без средств существования. У них нет денег даже для того, чтобы купить себе продукты. Второе, люди приезжают сюда, в основном к своим родственникам, к знакомым, но есть и те люди, их, правда, маленькое количество, которые приезжают просто так в Славянск, без никаких, без связей. То есть, естественно, они обращаются в социальную службу, и мы пытаемся им найти жилье. Скажите, какие, какие, каким образом вы вот получаете ресурсы, необходимые для восстановления? Это деньги, которые предоставляются центральным правительством или, может быть, частным сектором или просто гражданами? То есть, какие источники финансирования, откуда вы берете деньги? Ну, я могу просто... Как бы обрисовать данную ситуацию, что в данный момент на разрушенные дома, там которые у нас подъездов практически не осталось, это на один дом славянский и один Николайский да, Никола, вылет выделено 10,5 миллионов гривен э, правительством Украины. А эм... все остальное за счет волонтеров, за счет международных организаций, Это Красный Крест, он, Каритас, в беде Естественно, бюджет лечебных учреждений, сферы здравоохранения не был рассчитан на дополнительные <coughs> виды услуг, которые мы были вынуждены предоставлять переселенцам. Тем не менее все лица, которые нуждались в медицинской помощи, они ее получили. Все нуждающиеся в амбулаторной помощи взяты под диспансерное наблюдение. Они в таком же объеме, как и жители города, получили помощь. И приоритеты в Прі медикаментозной помощи в стаціонарах прежде всего уделяется переселенцам. Серед рекомендованих пропозицій, які взялися озвучити представники делегації, міське керівництво озвучило наступні: розширення програми будівництва для вимушених переселенців, забезпечення медичними препаратами категорії населення із хронічними захворюваннями, фінансування програм відновлення житла та оформлення документації. Усі пропозиції представники ООН, ЄС та міжнародного банку розвитку передадуть. До київської влади та міжнародних організацій наступний візит планується у грудні поточного року. Тоді ж і будуть розглядатися нові проекти співробітництва.